Друзья, приветствую вас на своем канале. Хочу показать вам видеоролик. Испанцы, значит, сняли его с помощью ИИ. И хочу рассказать вообще, почему же я сделал двойной зуб и запатентовал его, и почему он стал таким популярным. В основу разработок моих, да, легли именно вот такие классические представления о работе зуба, ну и его предназначении. В двух словах скажу, кто не в теме. Значит, считается, что вот этот первый зуб, он сделан для того, чтобы тепло нагревался вот этот кирпич и отражало тепло от первого зуба, от этого, то есть от наклонной плоскости. Так вот сделаем. То есть, по их мнению, тепло, вот эта стенка нагревается и вот так вот отражается. А если просто ровная стенка, то тепло типа не отражается. Ну или куда-то улетает в космос. Не пойму вообще логики. Отражается тепло не от стенки, а от самого костра. То есть идет излучение тепловой энергии от самого костра. Вы хоть до, ну, не знаю, до 1000 градусов нагрейте вот этот кирпич, не будет тепло от него идти на 10 метров. То есть буквально будет тепло, ну, может, сантиметров 50-60 максимум от этого источника нагретого кирпича. Вы будете чувствовать тепло. От костра тепло идет чуть дальше, но тоже не бесконечно, друзья. Нагревается воздух и циркулируется в помещении именно, ну, обычная конвекция получается. Ну, что я заметил? Еще один миф о том, что идет два потока движения. Видите, горячий воздух, он здесь оранжевым обозначен, и холодный заходит с такой же скоростью в трубу в сам камин. Друзья, иногда бывает такое, что в закрытом помещении возникает разница в давлении воздуха, и камин начинает дымить. Почему он начинает дымить? Потому что именно в этот момент выравнивается давление, и через дымоход пытается проникнуть в помещение именно холодный воздух. Ну, не холодный, а вообще воздух с улицы. И мангал или камин стабильно дымит. Не работает эта система идеально. То есть не может такого быть, чтобы горячий воздух шел вверх, а холодный вниз, и они друг другу не препятствовали. В этот момент мангал или камин дымит. Это уже 100% доказано, это проверено. Зуб делают для того, чтобы взять под контроль поведение дыма, газа всех. То есть это первый ускоритель, первый порог ускорения потоков газа. То есть за счет того, что идет заужение, и образуется ускорение потоков. Ну, за счет разницы давления воздуха, причем экстремального разницы давления воздуха. Дальше. Вот эта полочка, как говорят, ну, будем так говорить, печники, не все, да, но есть такие печники, которые утверждают, что эта полочка сделана специально для того, чтобы там собиралась сажа. Друзья, 100% правда в том, что там сажа собирается. Но эта полочка, она была сделана не специально для этой сажи, а сажа – это последствия вот этого нарушения. То есть здесь создается, ну, будем так говорить, турбулентный поток воздуха, да, потому что закручивается здесь поток в этом месте. И теряется скорость, теряется температура, и в этом месте, естественно, выпадает большое количество сажи, которую приходится вычищать. Сейчас будет показано, как это все происходит. То есть вот это классическое представление о работе каминов, друзья. То есть классика, ну, что было? Несколько лет, ну, примерно больше 100 лет назад этими каминами занимались, что-то кто-то изучал. Потом последние изучения были у Росина. Росин именно доказал, для чего зуб. Зуб нужен был для того, чтобы восходящие потоки газов не уходили в турбулентность, а
шли пластично, да, ну, пластичный поток, или еще его называют ламинарный поток, без зон завихрения и с ускорением. Ну, еще хочу показать некоторые материалы из исследований Росина. Поясню. Здесь вот он проводит как раз сравнение. Значит, здесь мы видим свободное восхождение дымовых газов. Вот, предполагают, что заходит навстречу потока холодный воздух с улицы через дымоход и выходит вот сюда вот. То есть мы все хорошо знаем, что здесь у нас не дымит только в том случае, если наоборот здесь засасывается воздух. Иначе, если вот такой вот, то здесь все вот так вот в черное, в дыму будет. Это факт неоспоримый, неопровержимый. Но здесь у нас, еще раз хочу сказать, да, что Росин в 1937 году проводил свои эксперименты. В общем, смотри, в Америке. В общем, смотрите, здесь у него поток, видите, в зоне турбулентности нарисован, то есть свободное восхождение дымовых газов. Это разрывается поток в турбулентные завихрения. И здесь вот он сделал вот такой вот зуб, то есть нашлепку добавил. Это на основе своих экспериментов, именно экспериментов, которые он проводил в лабораторных условиях. Сделал колбочку, сделал там типа дымохода, сделал типа зуба, вырезал из оргстекла и поместил таблетку из соли. Соль растворялась, и более плотная жидкость опускалась вниз, свободно опускаясь вниз, она рвалась в зоне в турбулентности. Ну, вот так завихрения были. Потом, значит, он сделал зуб, и турбулентность эта пропала. Вот здесь вот он нарисовал вот так. Видно, да, что в этом месте, где зуб, турбулентности нету. Вот. И здесь, где зуб, тоже показывает, что турбулентности нету. То есть, ну, грубо говоря, современным языком сказать, там, где заужение происходит, там поток ускоряется. Как мы все знаем, что ускоряется за счет того, что падает давление. Чем ниже там давление, тем выше скорость. То есть у нас из большого бака в маленькую трубку попадает давление, жидкость. Она ускоряется за счет того, что меньше сечение трубки, и там давление меньше, чем в большом баке. То есть и давление меньше, и скорость выше. Тот же самый принцип и здесь в каминах. То есть в месте заужения ламинарный поток. Перейдем к следующему рисунку. Это вот как раз и есть тот зуб пресловутый, да, который он нарисовал. Вот здесь первый рисунок. Давайте я уже просто разжеванно расскажу. Это видео такое длинное будет, но зато вы поймете, и больше у вас не будет уже непоняток, да, темных пятен в представлении о работе камина. Значит, здесь у него располагается солевая таблетка. Здесь у нас типа дымоход. Вот дымоход. И заходит воздух, как бы, да, ну, воздух там или дым, неважно. Вот здесь вот он показывает, что если свободное восхождение, то, видите, у него вот так вот пошел поток без ускорения, то есть с завихрением. Это турбулентный поток. Вот он. Вот, видно, да? Для него этого уже достаточно для эксперимента. Здесь что он сделал во втором рисунке, да? Здесь он сделал, ну, вот такой вот, эта форма, грубая форма первого классического зуба, да, то есть он не стал тут проводить прям четкие делать, ну, вот такой, допустим, бы мог бы сделать зуб, да, он вот сделал вот такой. Здесь, друзья, в принципе, не так сильно важно, какая форма заужения. Главное, что он доказал, что в месте заужения в этом образуется плавный ламинарный поток, вот, без вот таких завихрений. А этот поток, он как раз в области в области портала. Допустим, это у нас портал. Здесь вот горит костер. Вот так вот, да.
и здесь засасывается воздух. Засасывается воздух, друзья, при наличии, ну, вообще и без зуба, и зуба, ну, это засасывается он, потому что поток здесь летит вверх, и он, естественно, инжекционно засасывает воздух из помещения. Снизу идет засос воздуха и сверху. Если у вас наблюдается такой эффект, засос воздуха вверху портала, то значит все, у вас камин идеально сделан, он не будет дымить. Это первый тест доказать своему заказчику, клиенту, что вы сделали правильную конструкцию. То, что он дымит там в каких-то моментах, это значит либо отсутствие притока воздуха, либо еще какие-то там моменты. Но основное подтверждение того, что ваш камин работает, именно наличие засоса воздуха именно вверху портала. Значит, здесь мы видим, пошла струйка дальше, и дальше начинает опять колебаться и без ускорения. То есть здесь скорость теряется. Значит, и основа моего изобретения, да, ну, моей разработки или как хотите, там, доработки, неважно, второй зуб. Вот. То есть я убрал вот эту зону турбулентности, и здесь у нас дымосборник пошел дальше вот так в сторону э, трубы, да, и получается, что у нас вот первое ускорение вот он здесь получает, и не теряя скорости, пошла весь этот поток пошел в трубу. То есть и называется это технология двойного зуба, реактивная тяга. То есть поток постоянно ламинарный, без зон завихрения. В этом потоке сажа не образуется, поток температуру не теряет, скорость не теряет. Это просто находка, особенно для тех, кто никогда не собирал камины. Эту всю технологию я запатентовал, друзья. Я вывел идеальные формы этого зуба, наклоны, все рассчитал, какие зубы должны быть для какого камина, все размеры, все пропорции. Это все описано в проектах и в патенте. Все. Есть, да, какие-то еще у кого-то похожие моменты. Ну, вот, допустим, Рамфорд, да, вот он первый придумал зуб. Он, видите, вот такой вот зубик придумал здесь. И здесь вот этот зуб. Все, главное, у его задача получилась то, что здесь получился подсос воздуха, да, сверху, и все, камины его перестали дымить. До этого было вообще ужасно. Ну, это какая-то печка. Понятно, да, что вот без зубов идет турбулентный поток. Ну, на вот эти стрелки подсоса воздуха сверху не обращайте внимания, это, друзья. Ну, это невозможно просто, чтобы так вот все работало. Оно будет дымить. Дымить. Вот это вот показывается стрелка, как дымит мангал. Наша задача, чтобы вот здесь вот засасывался воздух и все работало идеально. Ну, в общем, вот так вот. Есть еще целые сайты, форум печных дел мастера. Здесь идут обсуждения конкретно прям моей разработки. В частности, вот Виктор Селиван вором обозвал публично. Вот, сказал, что я вор, что я украл его разработку. Вот. Что еще интересно, весь инет смеется над Михалычем, Олегом Барсуком, изобретателем двойного зуба. Ну, что я, в общем, у них украл эту технологию и запатентовал ее. Друзья, ну, что я хочу сказать, что эти люди, там еще есть несколько человек, которые прям мои э, завистники, да, или ненавистники. Они чем занимаются? Сами ничего не могут придумать. Они только перемывают кости тем, кто добивается чего-то больше, чем они. Поэтому для них борьба с конкурентами именно за счет того, что облить человека грязью, растоптать его имя, обозвать его вот вором, там еще каким-нибудь гадом. И типа вот так вот и нормально будет. Это их право, их выбор, как бороться с конкурентами. Если они считают, что так им будет проще, легче жить, облив меня, то, как говорится, флаг им в руки.
Что я сделал? Я, во-первых, на практике это все проверял. То есть сделал камеру э, камина из блоков, просто выложил из шлакоблоков, сделал железные плоскости и пытался добиться такого эффекта, чтобы у меня получилось так, ну, сделать, вернее, такой прототип, чтобы любой человек смог с первого раза собрать правильно работающий камин. Как же работает на самом деле мангал и камин? И второй зуб нарисую. Вот у меня второй зуб. Что эта плоскость делает? Смотрите, теперь вот этот поток, он не летит сюда, а он сразу вот здесь заворачивается. Вот этот поток, он не летит вот сюда, в портал, не бьется, да, а он сразу, он, во-первых, прижимается к плоскости первого зуба и сразу поворачивается в плоскость второго зуба. Во-первых, это есть такой уже хорошо известный эффект Куанда, то есть что он говорит, эффект Куанда. Вся вот эта э, вот такая поверхность, она заставляет двигаться поток вдоль вот этой наклонной плоскости, то есть притягивается поток к ней. И неважно, газ это или жидкость, друзья, это уже доказано, это вы можете просто сами посмотреть. Возьмите стакан, выливайте воду, и жидкость будет, ну, не сразу переворачивать, а жидкость будет притягиваться к этой наклонной плоскости. Я эти все моменты видел и понял, что надо просто сделать, перевернуть эту плоскость вверх, то есть и будет притягиваться дым к ней. Я это сделал на практике, увидел, что оно так и работает, друзья. Этой плоскостью убил сразу двух зайцев. Во-первых, выровнял турбулентность, убрал, вернее. Помните, я говорил про Росина, да, он сделал первый зуб и увидел, что дальше, ну, поток выровнялся пластично, и дальше уже пошел в трубу, но там зона турбулентности продолжалась. Вторым зубом я после горизонтальной полочки вот эту зону турбулентности я убрал, и таким образом пластичность стала продолжаться, еще и поворачиваться от самого портала, уходить в сторону, и ламинарный поток стал продолжаться и заходить прямо в трубу. Понятно, сажи теперь нету, но все улетает в трубу. Полочки нету, и поток теперь двойное ускорение получает, то есть реактивная тяга, как в разрез турбины в самолете, то есть поток теперь идет с реактивной тягой. Поэтому делайте с зубом, ну и с двумя зубами еще лучше. Друзья, я думаю, надеюсь, что это видео как-то прояснило какую-то ситуацию. А, Если есть вопросы, да, пишите в комментариях. Друзья, я с вами на связи. Спасибо большое, что смотрите мои видеоролики. Всем желаю здоровья и успехов в труде. Всем пока.